Раждані храните деньги в сберегательной кассе, касі, якщо, звісно, вони у вас є. Відомий вираз грабіжника Жоржа Малославського з радянської комедійної стрічки Іван Васильович змінює професію. Актуальний в усі часи. Сьогодні існує чимало місць, де гроші можна не лише зберігати, але й примножувати. Та які з них оберуть продзержинці? Для цього ми вийшли на вулиці міста. Сбербанк или приватбанк тогда не тратяться. Я не могу собирать деньги где-то в кошелек или где-то там. Мне нужно их положить так, чтобы я не могла их снять. Ну, как минимум полгода. Для меня это самый-самый надежный способ сохранить. Куда мы откладываем деньги? Мы не откладываем. Тратим. Потому что не получается заработать их столько, чтобы можно было откладывать. Просто с самого начала получил, отложил, а на остальные живи как хочешь. Храните только в банке хранить. Разделилась сейчас на своего внука, его приучаю к этому. Ну, правда, уже взрослый, ну, понимает, ну, у него денег своих нет, поэтому надо какой-то капитал ему. Это я на пенсии, кушаю мало. Слава Богу, Бог здоровье дает, я не нуждаюсь в лекарствах. Поэтому я полторы тысячи получаю, тысячу сразу откладываю. У кого? Э, у каждого свой способ. Банк. Так более надежно. Мы такие люди, если у нас лишние деньги, всегда понадобится способ их потратить, если они хранятся дома. Наверное, бы взял бы карточку, карточку в банк, например, и вложил бы туда свои деньги, там бы их хранил. Самый, наверное, удобный способ. Меня не подводил ни разу. Ну, наверное, с банками дружить, я так думаю. Ну, по крайней мере, из моего опыта... Не было такого момента, что где-то меня подвели. Так что я думаю, что с банками очень даже актуально дружить. Не знаю, скорее всего в банк обратиться. Почему? Надежней. По гривен 200 ну, точно откладываем в месяц. Ну, желательно в банк дома тоже хранить, как-то не очень безопасно. Банки более актуальны все-таки от государства. То есть это Укрсосбанк, Ощадбанк. Ну и, наверное, Спасибо. все. Ну, потому что, знаете, как бы отзывы людей, которые тут, туда депозиты, то есть все-таки не получали. Я, честно говоря, пока, пока отложил в носок. Ну, или в банку. Ну, только, только буквально в банку. Во-первых, не таких сумм, чтобы отложить в банк. Вот. вот, наверное, вот так вот. Это не к тому вы бы обратились, девушка. Вы обратились к тому, у которого денег просто нет. А, аж нечего откладывать? Ой, а что вы говорите? С нашей пенсией мы уже ничего не отложим. Очень давно, как пошли на пенсию. Честно говоря, копить сейчас деньги смысла нет. Они обесцениваются. Либо в иностранной валюте надо, либо лучше золото. У нас в золоте нигде нет. самое, да? Наверное, золото. Но ну, я думаю, что половину надо хранить дома у себя. да. Вот. Притом деньги должны быть и в зарубежной валюте, это в долларах половина, а половина в гривнах. Половина хранить дома, половина все-таки в сберкассе, в государственной сберкассе. Я не доверяю другим банкам. Э, учитывая, что у нас пенсии очень маленькие, ну, гривен 400-500 в месяц стараюсь отложить. Один рецепт такой для здоровья и для экономии. Один день в неделю делать разорудочным. Даже не знаю, работаю на этом самом, на рынке. Вот это, что заработала, ты и мою. Ну, естественно, конечно, что, мне кажется, в банк лучше. И, ну, если до дома тоже что было. Были такие случаи, что банк как-то э, не, не, работал, да? Вот, ну, не, не, было. Ну, а дома, конечно. У меня с работы высчитывают на копилку. Ну, сейчас не хватает. Постоянно приходится брать с копилки. Вот то есть вы откладываете в банке? Ну да. Вообще сложно откладывать деньги. В принципе, нет, у меня не получается. У себя дома разве что только просто менять их на доллары, потому что я банкам не доверяю. Ну, у меня была такая ситуация, когда я на полгода поставила на процент деньги, получается 17 процентов. В итоге мне выплатили сверху трех тысяч всего лишь 30 гривен. Ну просто стараюсь их не тратить лишние. Дома. Ну, потому что, не знаю, да, в доме как-то надежнее, стабильнее. По крайней мере, такое мнение. Не знаю, может быть, оно ошибочно, но пока так. Можно пройти?